Ну вот, ну, ну, ну конечно, наезд на меня тоже. Был. Я вам видео показывал. Я что журналист уже показывал, я могу вам показать. Разбитый мобильный телефон тоже лучше. Вот кровь там на кутке это тоже ложь. А иди это вот. А ну, знаете. Я вам покажу видео, наезд на пешеходов Вы поймете, что это не ложь, что это заснято на видео. Что человек, который смел, скрылся с места ДТП, будет притянут к ответственности. Вот смотрите, тут же на видео все показано. Пожалуйста. Есть же налоговая, прокуратура, милиция, охрана труда. Давай, да, пожалуйста, вот вы можете взять. Вот выезжает машина, я снимаю, я стою здесь. Это, Это уже третий раз уже по Какие вопросы? У вас кажется, с ним задается У меня не было конфликта, я не знаю, кто это. Я первый раз этого человека вижу. У меня конфликта нет никакого. Я 10 лет здесь вам плачу за обслуживание гаража. А вы 10 лет ставите машины незаконно здесь. В коридорах с нарушением правил пожарной безопасности. Вы же это знаете, о чем вы говорите. И сумма тысяч гривен ежемесячно найдет в карман охранников, который это подтвердит. И поверьте мне, что это уголовно наказуемая деятельность. Вы платите, послушайте, у меня все статьи уголовного кодекса 172 рано. записано, которая регламентирует выплату заработной платы. Статья 19 закона о прокуратуре Украины. Статья 17 о прокуратуре Красиво Но разговаривать вы будете в прокуратуре, Вам нужно было со мной встретиться в понедельник и предоставить отчет, вы его не предоставили. Вы должны были прийти. Я не я мог, как я мог прийти, ну вот тетушка стоит, Покажите, вот, на вот начальник участка тетушка. Что такое не бывает? У нас президент был тетушка. Да, может, какая-то у человека больной вопрос, что-то непонятно. Знаете. Скажите, как вы относитесь к этой ситуации? Ну я только подъехал, я не могу еще... Я слушаю, что он в порыве нева, что-то хочет выяснить. А вы представитель кооператива этого, да? Да, представитель начальника. Начальник кооператива, да. Прислайтесь, пожалуйста, для сайта Дарница вот. Расскажите, опишите вашу ситуацию, которую вы знаете или сейчас вот определились, что случилось. Приехали, человек в порыве гнева рассказывает, что то было. Ехали, петушки какие-то. Непонятно. Не можем разобраться. Сейчас ГАИ приехали. решить вопрос с переговорами или путем почему... переговоры с подпольства приехали по аврике он ведь не хочет не ни разговаривать ничего ключит вот путем чуть человека не устраивает пойти ему на встречу закрыть все вопросы давно со всеми и, и, и и. я вас понимаю но он говорит по его версии он уже обращался к вам и писал письма на заявление Я обращался а кто вы я начальник чего сервиса у вас есть подчиненные ну, конечно вот как вы считаете я должен обращаться прежде всего к кому подчиненным подчиненным обращался неоднократно что сюда что сюда у нас встреча была назначена с вашим как правильно должность зам директора. Зам -директор. вот зам. директором на пятницу потом на понедельник не явилась назначена сегодня на вторник на 11 часов утра Соответственно, я туда не попал, но, приехали, но зато вы приехали. Это позитивный момент, что вы приехали. Сейчас будем разбираться, но уже будем договорить с другими последствиями. Вы меня извините, вы мне никаких вы разъяснений. Дайте, пожалуйста, еще раз разъяснение. Дайте. Значит, я показываю на камеру, чтобы вы поняли просто. Доверенность направо, предоставление интересов во всех доверенно? органах власти. Самоуправление, державной влады, ага. органов предприемства у всех форм властности. Это Агорельцевой Галины Ивановны. Да. А где она? Подписана, где Она подписана. Где? Ну, а вот, за... вот подписана. А где Ну, за... будет заверена. заверено. Будет заверено. Это... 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 Это вопрос фактического наличия этой доверенности. Вот документы на гараж. А, на... а почему вы их до сих пор не предоставили? Скажите, пожалуйста, вы Сколько получаете парад? оплату 150 гривен? Документы не предоставили? Да. У вас эти документы есть. Свидетельство на право властности. На основании чего вы ведете свою хозяйственную деятельность? Если у вас нет договора э, с теми людьми, которые вот, заявляют, что нет документов. У нас документы все есть. На основании чего вы обслуживаете воражение? Так, так вы да, его не, не оформили как надо. Где, что он, мы не оформили? Та не, свидетельство не, на право властности мы не оформили. Не, наверное, Женщина, вы юридически то... неграмотный человек. Ну... Все, помолчите. С вами разговора не будет никакого. Будет вот с директором, с милицией. Неверенность тоже незаверенная. дурачки, просто ваша семья, ну, вот, вот надо сказать, надо сказать одно: что ну, вот, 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 это мать, вот это сын, это мать, а человек, который сбил меня на машине с пистолетом, это угрожал, это их отец. Все, это, все. это одна это, семья. Вы можете, видите, что вы можете, какие документы вы представляете, они оформлены если вы считаете, что свидетельство про право властности не оформлено, э, то у меня разговор вы, вы вообще не имеете права сюда заходить в гараж. Да, потому что нет доверия за, за, за того, чтобы вы зашли в ворожье. Gracias. У нас пока, пока есть еще закон не э, позволяет э, свободу передвижения. Знаете, заходить в бокс, я имею право, наверное, в любом случае. Вы просто галиматью говорите, что вы меня извините. У вас есть уверенность от вашего мужа, что придут в туалет, в квартиру? Или на кухню? Время. А куда вот этот заезжает? А куда он заезжает? Muito obrigado. obrigado.

Правда ясно, не ограмодены, на да. фамилия понятно. Да, Вы да. Да. Да, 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 давайте. Да, давайте да. я вам придумал, хорошо да. Трапилось Де? Я де? Я де? де. де. трапилось наступне. Описуйте своїми словами, так як ви нам розповідали. Зрозуміло? Так, так, все ви розказуєте. Обов'язково. Автомобіль, номер, що ми передавали виглядати, що ви нам дали. Марку, колір, куди вона, приблизно поїхали, в да, якому напрямку, да. хто був за кермом, якщо ви заприймаєте.